Мама, что, доча? В нашей комнате нужна хотя бы какая-нибудь сидушка. Хорошо, доча. Сейчас. Так, ладно, надо выходить. Так, надо прибраться бы тут кто-нибудь. Надо эту дуру сказать, чтобы побралась. Если что, отец не любит вот эту вот дочку. Но он обожает просто вот эту дочку. Алина, Маша, родителей будет звать, не знаю, Рита и Максим. Максим, что? Алина хочет, чтобы в ее комнате мы поставили какой-нибудь диван. Или хотя бы какую-нибудь 2 сидушки обязательно. Что 2-то? А зачем ей 2-то? Сам у нее спроси. А зачем тебе 2 сидушки, доча? Надо, папа! Да, конечно, конечно. Сейчас. Можно через твой телефон. Ой. Достали. Так. Так, алло, здравствуйте. Здравствуйте. Это доставка диванов? Ну, у нас не только диваны, ну, у нас есть диваны, кресла и сидушки. Дайте мне одну большую сидушку, детскую. Оплата наличными. Хорошо, конечно. Ваш заказ придет через 30 минут. Хорошо. Да все, я заказал. Угу. А мама любит всех дочек, если что. Так, девочки, через 30 минут придет ваша большая душка, большая. Хорошо. Так. Да еще. Можете пока что в нашей комнате поиграть. Так. Что, доченька? Мы хотим тут играть. Я хочу с ней играть. Конечно, играй. Вся. Сижу пока тут. В телефоне. Так, садись. Ай, доченька моя. Так люблю их. Так, ладно. Так, нужно прибраться тут. Так, ой. Телефоны. У меня есть идея. Девочки. Что, мама?
Алина, я знаю, как можно сделать так, чтобы Маша, она, это, как его там, спала на удобной кровати. И как же? Просто скажи то, что ты хочешь еще одну кровать, и все. Если ты скажешь, я хочу еще одну кровать, либо новую кровать, либо такую же, вот, и просто папа купит ее, Максим. О, хорошо, я потом. Так, ладно, сейчас пойду. Угу. А я пока посижу. Так, хотя нет. Посмотрим мультики. Ой, давай посмотрим мультик. Давай. Так, ты пока вот здесь сиди, я игрушки отнесу. Так, вот. Папа! Что, доченька? Я хочу себе еще одну такую же кровать. Ну зачем тебе? Я сказала хочу, значит хочу. Да уже скрипит. Хочу это... дуре дать. Маша, что ли? А кто еще может быть в нашей семье дурой? Ну, с этим я согласен. Ну, ладно, хорошо. Все, давай. Почему ты меня назвала дурой? Извини меня, пожалуйста, просто тогда папа не поверил мне и не купил. Ну, или бы купил, но еще хуже, чем та. Ну, ладно. Это ради того, чтобы ты спала на удобной кровати. А почему ты сказала, что там она разваливается? Ну, это для того, чтобы папа тоже поверил. Так она не разваливается. Давайте смотреть мультики. Как же достали они меня. Что так заказывать много? Так, ладно. Нужно сделать красивое, доброе лицо. Так, ладно. Звонить надо. Тук-тук-тук-тук. Кто это там? Доставка, что ли, уже? Почему это воняет? Что-то не так? Нет, все нормально, все нормально. Вот ваша кровать и сидушки. А почему две? Большой не оказалось, две доставили. На складе была последняя, но ее уже на заказ брали. Ну ладно. Поможете это все доставить? Ну, отнести? Извините, нет, очень плотный график, не смогу. Через минуту мне нужно уже быть на складе, уже быть в магазине и нести новый заказ. Ну ладно. Ну ладно, нужно это все тащить тут теперь. Все, дотащил. Ладно. Алина, я уже все принес, притащил и расплатился. Ты что?
Ты что врешь? Я чё? Я не вру, мать. В смысле не врешь? Ты сюда даже не заходил деньги взять. У тебя как было тут 50 токенов, так и осталось. Я что, не заплатил? Капец, блин. Да это он сам виноват. Он сам торопился куда-то. Такое чувство, как будто в нашем доме воняет. Ну, как бы на кухне, да, воняет. Из-за того, что кое-кто не хочет вынести мусор. Чё я-то сразу? А я что? Я за детьми слежу. Папа? Что, доченька? Я хочу, чтобы ты вынес мусор. Что? Ты что, не согласен? Конечно, я сейчас все вынесу. Как круто быть любимой дочкой папы. Да почему я-то именно? Ну ладно. Раз дочь сказала, я должен это сделать. Телефон туда еще ставь. Фу, боже. Я так устал. Ну ладно. Я уже мусор отнес. Мне нужны новые игрушки. Сейчас закажу. Так, ладно, девочки. Что, мама? Уже поздно, пора ложиться спать. Ну, мама, мы не хотим. Так, кто будет? Не спорьте с мамой. Ну, ладно. Как раз Маша может испробовать на мягкость кровать свою новую. Ну да. Так, ладно, нужно выключить компьютер и телевизор. Так, а как маму потушить? Смотрите, вот так, вот. Хорошо. Спокойной ночи. Угу. Так, переодевайся, я тоже сейчас переоденусь. Все. Так, я так думаю, эту кровать переместить вот сюда, вот, а тумбочку вот сюда, чтобы половина тумбочки вот была вот тут у тебя, а вот это вот моя, чтобы положить телефон. Ну, давай, окей. Ну все, спокойной ночи. Спокойной ночи. Ну, вроде все игрушки тут, которые я заказал. Ну ладно. Ты уже что ли принесли? Да, принесли. Так, ну давай я им тихонько положу там, а ты уже спать ложись. Угу. Так, ну пижамы у меня нет, в этом буду спать. Ну все, я тоже ложусь спать. Всем пока-пока.